Посмотрите, как нарядилась наша елочка. Какие красивые игрушки на ней висят. Наша елка просто диво. Так нарядно и красиво. Вся в гирляндах, фонарях. В позолоте и огнях. Давайте, зверятки, ребятки, поиграем с нашей елочкой. Если дунем мы сейчас, огоньки погаснут в раз. Давайте попробуем, подуем. Сильнее подуем. Наша елка крепко спит, огоньками не блестит. Мы в ладоши хлопать будем, нашу елочку разбудим. Давайте еще поиграем. Если дунем мы сейчас, огоньки погаснут в раз. Наша елка крепко спит, огоньками не блестит. Мы в ладоши хлопать будем, нашу елочку разбудим. Пусть горят огни, мигают, с Новым годом поздравляют. А на празднике на нашем мы сейчас споем и спляшем. Домой. И в лесу елочку взяли мы домой.
сейчас мы почитаем нашей елочке стихи. Аня, Анечка, выходи к елочке. Зайчики и белочки, в лесу мы все живем. И сказку интересную сейчас для всех начнем. Завтра надо рано встать, Новый год идти встречать. Завтра елка у ребят, нас приглашают в детский сад. Вы, зверята, отдохните, в домики свои едите. А когда придет пора, мы разбудим вас с утра. Зайчатки, просыпайтесь, мы зайчатки, умывайтесь, вымыли все ушки, вымыли все ножки, все одели шубки, белые сапожки, лапками подрыгали, к елочке попрыгали. Бельчата, умывайтесь, чистим быстро зубки, одеваем шубки, хвостики причешем, погрызем орешки, лапками подрыгали, к елочке попрыгали. Все проснулись и умылись, причесались, нарядились. А теперь садитесь в сани. Эти сани едут сами. Thank you.
Ребятки, белочки и зайчики, давайте позовем Дедушку Мороза. Дедушка Мороз! Дедушка Мороз! Твоя морковка будто настоящая, очень красивая, блестящая. Ура! Меня сам Дед Мороз похвалил. Дедушка Мороз и зайчик, посмотрите, какие у нас зайчатки. К новогодней елке зайки прискакали, и под елкой в Новый год зайки прыгать стали. Thank you.
Умелые у тебя лапки. Поиграй с малышами, с зайчатами и бельчатами. Посмотри, какие у нас красивые бельчата. К новогодней елке бельчата прискакали. И под елкой в Новый год бельчата прыгать стали. Выходите, бельчата, на лесную поляну. Висите, висите, висите. Пышенька в пальтечке, в рюкзачке две шишки. Пышенька.
А я просил самодельные игрушки принести. А где же ее взять-то? А ты спроси об этом зайчонка, бельчонка, медвежонка. Да скорее зови своих помощниц. Каких помощниц? Эти помощницы есть у каждого. Они все-все на свете умеют делать. Только нельзя им лениться. Давай спроси у ребят, что за помощницы такие? Это наши ручки! Ай да умники! Ай да умницы! И откуда вы все знаете? Елочные игрушки своими руками делать умеете? Молодцы! Белочки лесные, зайчата озорные, здесь на празднике у нас попляшите вы сейчас! Thank you.
давайте поблагодарим Дедушка Мороза. Скажем ему спасибо. Спасибо, Дедушка Мороз. Ну что же, друзья, прощаться нужно. Всех поздравляю от души. Пусть Новый год встречают дружно и взрослые, и малыши. До свидания, ребята! До свидания! Мороз, через год снова в гости к нам придет. Праздничных потех, забав,